Раз доброго ранку усім. Наш ранок розпочався активно і Тепер на нашому гостєвому дивані Олександр Бєлік, майстер аюрведичного масажу. Доброго ранку. вам. Доброго одразу хочу запитати, я кілька разів перед тим як вас представити, прочитала ось це слово аюрведичний. Що це за вид масажу взагалі? Доброго утра, зрителям. Аюрведичний масаж це прежде всього масаж, який к нам прийшов з э, стран Востока, особливо такої країни, як Індія. и у них есть такая наука, как юрведа. А юрведа – это наука, как быть счастливым и как быть здоровым. Вот. Также это есть искусство, как жить в гармонии с природой. И прежде всего, юрведический массаж – это массаж, который включает в себя такие элементы, как их культуры, как йога, тантра, также прана то есть это дыхание. Эти все практики помогают прежде всего человеку быть, само, само, направление это стремление к чистоте тела и чистоте духа. Этот массаж помогает таким, включая в себя все вот эти элементы, помогает человеку поддерживать себя каждый день, то есть организм истощается каждую неделю. Мы испытываем в повседневной жизни очень много стрессов, переносим какие-то заболевания. В организме накапливается очень огромное количество токсинов, застои различные. Такие массажи, они являются как оздоровительными, так и профилактическими. В отличие от массажей, которые есть в традиционной медицине и в европейской, его различие заключается в том, что он применяет исконно те масла и те методы, которые уже применяются на протяжении нескольких тысячелетий. А вот расскажи докладнее, что с приводу там масел, например, и вообще вот, чем можно пометить эту разницу вот между обычным и аюрведичным массажем, ну то да, визуально. Я Конечно, можно увидеть, почему, потому что в юридическом массаже большое значение придается тому, что массаж делается как на отдельные части тела, то есть в зависимости от проблемности или необходимости что-то промассажировать, так и все тело. Очень большое значение имеет знание определенных точек на, теле, на нашем теле, то есть они называются мамры. Это жизненно это, это точки, которые в себе есть проводниками определенной жизненной энергии. Потому что, согласно Юрведе, в, наш, в нашем организме он, вообще вся Вселенная состоит из пяти стихий. То есть это, это огонь, это, это эфир, вода, земля. И вот у нас есть как бы три, дош, три доши То есть это объединение. То есть люди бывают разных. У нас есть вот эти три жизненные энергии, которые баланс которых именно непосредственно обеспечивают нам здоровье. И вот если этот баланс он у нас нарушается, человек из-за этого плохо себя чувствует, он из-за этого заболевает. И вот за счет массажа мы, за счет воздействия на эти точки, мы приводим организм в хорошее состояние. Человек может даже избавиться от таких проблем, как, например, избыточный вес. Вот постоянные, хронические многие заболевания можно за счет этого. Он даже помогает от депрессии. Как вы, значит, и какие самые точки потребности <свят> Ну, для этого, так как бы это не скажешь в двух словах, почему? Потому что изучая юрведу необходимо изучать много дополнительных наук. Это такие, как астрология, это хирология, это хиромантия. Также нужно изучать физиогномику, физиологию человека и непосредственно знать о, о, о то, что я говорил о, о каналах, о точках, о дошах, то есть это о типах как, как бы их соединения в человеке. Потому что есть ВАТА, пик, ПИТА, КАФА, строения люди, то есть разные по своему строению. И когда ты изучаешь эту науку, то есть практикуешь, то, естественно, с годами, то есть это не, невозможно выучить ни за день, ни за два, ни за три. То есть нужно несколько лет практики и очень много нужно видеть раз, ну, работы с людьми. Для того, чтобы суметь понять, как каждому человеку можно правильно быть, определить, определить диагностику и назначить ему те или иные препараты рекомендовать скажем так, массажи. О, ну а, а если мы уже говорим о сколько, ну много ли клиентов у вас и это мужчины или это женщины, или это ну, мужчина и вот, э, Скажем так, работал в разных местах, то есть всегда как бы открыть сотрудничество. Это, в принципе, разницы никакой нет, то есть даже мужчин, то есть этот массаж не имеет ограничений, его можно начинать как бы делать маленьким дет деткам, мужчинам женщинам даже как бы людям преклонного возраста то есть если опять же таки ну, при в результате определенной диагностики нет противопоказаний потому что как бы все равно он любой массаж это прежде всего как бы есть медицинский медицин, ну, то есть процедура как бы которая немножко привнесена из медицины и естественно если есть какие-то противопоказания то тогда массаж не делается а вот например обычный массаж да и и а, а юридический массаж а юридический массаж да, э, да. какой полезнее или такого Ну нет? вы знаете проекте массаж говорит так что рельсы рельсы шпалы шпалы то понятно, что. не ну я считаю профессиональный массаж профессиональный массаж Ну такой отличается такой. тем что прежде всего когда люди ну, Слышать слово массаж и думают идти, допустим, там в больницу делать этот массаж. То многие, кто ходили, они знают о том, что это такая болезненная процедура. И все люди думают: ой, больше не пойду. Вот, а юрведический массаж, он э, отличается. Там нет э, очень другой подход совсем, другая философия э, и другая методика сам, самого выполнения. Нет жестких приемов. Техника, то есть, да? То, то есть, есть техника массажа, техника? нет, да, то есть нет жестких приемов. Приемы основаны на том, что есть точки, как я говорил, про проекционные, которые восстанавливают баланс. И еще такая важная деталь, которая отличает его, как я говорил, это применение натуральных. То есть нет косметических, вот как, например, если брать европейская культура, они делают даже вот сейчас там борьба с женщин там, с целлюлитом, они используют очень много разных средств. В аюрведе как бы это все решается всего лишь с помощью там трех масел. Это ляное масло, это кунжутное масло и оливковое масло, которое, оно доступно как бы всем. И многие люди, которые могут походить, ну, то есть ходят на эти массажи, допустим, потом имеют после этого определенные знания даже, как это можно делать самостоятельно в домашних условиях. Вся процедура, она э, е, ну, прям вот такое особливой, что можно попросить вас трохи заимпровизовать, например, на Димте что-то показать? Я, как бы, я, как говорится, меня к этому жизнь не готовила, но если надо. Ну. На руке, да? <связать> Нет, ну, здесь нам... можно на руке да, у путь. меня болит рука да, если у вас болит рука то как правило то есть есть э, вот здесь вот есть проекционные точечки вот для того чтобы вам можно было размять и так как у у нас уже не болит потоки <связать> потоки тела всегда идут э, от плеча к руке вот так же как у нас идет кровоток и лимфоток назад возвращается все по внутренней стороне поэтому uh -huh. вот вот такими вот разминаниями вы можете размять суставчик вот и снять мышечные спазмы вот и токсины. Ну, а теперь можно спокойно продолжать. Круто так. Дякую, ты же, что продемонстрировали безпосередньо. Может, и Дима чему-то научиться. Где, кстати, можно научиться такому массажу? Ну, вот с этим у нас в стране есть проблема определенная, потому что как бы таких курсов ну, них конкретно юридического массажа у нас э, не проводятся. То есть, естественно, я просто как бы изначинал начинал все это с э, традиционных массажей, но мне, и, когда я занимался йогой, вот, э, мне как бы э, и все время интересовался, мне повезло, я познакомился с людьми, которые непосредственно бывали в странах Индии, которые обучались этому, и вот э, в результате, э, скажем, долгого общения они Решили меня обучить, вот и я вот за счет вместе с ними работал, вместе с ними обучался, и смог этим навыкам освоить эти навыки. Но все равно как бы мастерству и развитию нет предела, поэтому определенные знания все равно я продолжаю до сих пор как бы совершенствовать. Да, интересно, а процесс. образование у вас какое. Вы... У меня есть, есть, есть у меня медицинское образование, ага. после этого я получал другие образования. Вот, то есть, ну, я как бы просто в медицине военной вначале был и, скажем так, увидел, что это как бы можно и... А если кто из наших глядачей також захочет відчути что-то подобное тому, что відчув Дива, где вас можно найти? Ну, в принципе, как бы я в неск... бываю ну, то есть в нескольких салонах города, то есть меня знают. Ну, знает, может, там да. через интернет, может, в Можно соц. через интернет, -а, да, то есть есть у меня, я есть в социальных мережах, как бы, так как... Александр Белик, запоминаем. Нет, ну, я как бы там подписан. Там... Да, а вы там немножко, скрываетесь? Да. Скрываете? Нет, я не скрываюсь, просто, как бы, там, где я проходил обучение, то, так как это культура ариев, вот, mm -hmm. да, ариев, то есть mm -hmm. Индия, ариет, mm -hmm. арии mm -hmm. были, то, как бы, я... Когда бы там, когда посвящают, когда ты занимаешься йогой, тебе дают духовное имя. Вот нет, как бы мой, мой учитель дал мне имя Ари Майтрея. то есть это как бы Ари ваше духовное Майтре. имя. Нет, духовное имя, то есть так я смотрю. И... Ну, Отлично. То э, тобто, если есть желание, то можете обратиться к до нашей редакции, мы подкажему, где можно найти и э, ну, покрасить свое здоровье и э, загореть. И духовное состояние безперечно. Дякую вам дуже за гостєвою майдачу, за що прийшли сьогодні до нас, а ми продовжуємо ефір і далі буде багато цікавого.